изменилось расписание, вы видели там два вебинара, посвященных именно ЛОР-заболеваниям, мы их объединили в один. А вместо этого на следующей неделе мы решили включить вебинар по патологии почек и мочевыводящих путей и мочевого пузыря, с тем, чтобы этот вопрос не остался неосвещенным. И часто очень встречаются подобные вопросы при патологии, скажем, связанной с поражением мочевого пузыря, циститы, энурезы и прочих вещей. Поэтому в сегодняшнем вебинаре будут все виды патологии, и аденоиды, и синуситы. Это будет общая программа системная, как мы всегда это делаем, для оздоровления и приведения к норме состояния лор-органов. Ну, для многих людей весна, как вы знаете, один из первых таких периодов грядущих теплых дней, того приятного ощущения, которое возникает при пении птиц, появлении цветов. Но очень часто вы бы хотели как-то я бы хотела, может, поехать на дачу поближе к природе, отдохнуть. Но часто погода, вы видите, какая, с одной стороны, а с другой стороны и начинает заявлять о себе какая-нибудь проблема со здоровьем. Именно весной. Почему это происходит? Мы говорили. Ну, может быть, некоторые наши посетители, наши пользователи сегодняшнего вебинара не знают, почему это происходит. Почему здоровье не хочет настраиваться самостоятельно, без нашего вмешательства на весенний лад и обеспечить тем самым хорошее настроение и вообще никаких проблем на проведение весны и далее лета. Весна радует человека, улучшает ему настроение и должно бы улучшать иммунитет. Но, к сожалению, последнего пункта не происходит. Улучшение иммунитета в весеннее время без проведения специальной биорезонансной терапевтической программы по коррекции иммунитета не происходит. У иммунитета в этот период много очень проблем. Даже изменение светового дня и то производит впечатление именно отрицательное на иммунитет, поскольку отвлекает его от основной его работы по защите от паразитов, инфекций и прочих неприятностей. В это время весной меняется обмен веществ. Наше настроение иногда бывает совсем не похоже на весеннее. Почему? Потому что нервная система, так же как эндокринная и иммунная система, проходит межсезонный кризис, так называемый. Перестраиваются, меняют свой баланс, запускают новые гормоны. И все это приводит к тому, что, в общем-то, все три системы нашего руководства, эндокринная, обменная и иммунная, находятся в состоянии очень хрупкого равновесия, а иногда даже сдвигаются в сторону патологии. Равновесие смещается со знаком минус, и что за этим приходит? За этим приходит накопление в организме различных токсинов, которые не выводятся вовремя, как это принято делать органами, фильтрами, и, соответственно, теми системами, которые доставляют токсины по месту назначения, то есть желудочно-кишечный тракт, лимфатическая система, система кровенаполнения, кровеносная система, то, что мы называем сердечно-сосудистой системой. И в клетках и органах эти проблемы сказываются больше всего, а развивается, скажем так, самоотравление организма собственными, чаще всего токсинами, и приходящими извне. И возникает такое нарушение общего самочувствия человека, когда все болит, настроение плохое, и совершенно ничего не хочется, несмотря даже если бы было солнышко и цвели цветы, то, в общем, даже такие приятные, на первый взгляд, мероприятия, они очень мало сказываются на состоянии организма человека. Кроме того, именно в этот период в организм легко проникают паразиты. Все наши жизненные явления, они связаны со всеми этими тремя системами одновременно. Но два основных процесса, которые
вложены в каждую систему по отдельности, это распад, например, клеток, отслуживших свой век, и синтез новых, точно так же, как распад, отслуживших свою функцию ферментов, биологически активных веществ и образование новых. Это такой вот энергетически связанный процесс, который, в общем-то, может тоже проходить или с дефицитом, или с избытком энергии. А как вы думаете, вот весной много ли энергии остается после зимнего периода в человеческом организме? Ответ ясен совершенно: мало. Его дефицит этой жизненной энергии. И поэтому все эти факторы, они сказываются на поведении иммунитета. Как правило, улучшение иммунитета наступает только после применения биорезонансной терапии, а ухудшается он сам самостоятельно, без всякого нашего участия. А за этим стоят различные варианты нарушения равновесия других органов и возникновения различных, скажем, заболеваний, которые носят временный характер, который можно еще пресечь. Было бы, если бы вы поняли происходящие события в организме человека и эмоционально, и внутренне подготовились к тому, что нужно обязательно провести коррегирующую программу, которая коррегирует практически все наши органы системы. Но поскольку из всех органов ближе всего к иммунной системе относится система лор, мы именно начали с нее. Потому что именно лор-органы чаще всего являются самыми яркими и самыми такими, ну что ли, зовущими к себе паразитов, поскольку именно органы, покрытые слизистой оболочкой, не имеют той мощной защиты, которые имеют органы, которые переносят те или иные клетки крови, которые выполняют эти противопаразитарные, очищающие мероприятия. Подготовка лор-органов именно к весеннему нашествию различных паразитов, а их очень много, на весну и осень. Именно вот такие вот межсезонные промежутки, как ни странно, не на зиму, падает максимум проникновения в организм различных вирусов, простейших и других паразитов, которые вызывают хорошо вам известные заболевания. Их называют острые респираторные заболевания, куда относятся вирусные инфекции, ОРВИ, и грипп, и различные другие вирусы, которые напрямую не относятся к респираторно-вирусным, но тем не менее имеют те же самые первые признаки, когда вирус внедряется через слизистые оболочки, и человек испытывает, например, при внедрении энтеровируса, который в дальнейшем спустится именно в желудочно-кишечный тракт, поскольку он относится именно к этой группе заболеваний, и не останется в органах дыхания. Но, тем не менее, первые его несколько дней пребывания в носоглотке сводится все к тому же самому набору симптомов. Это боль, отек, покраснение, выделение слизистого содержимого. И, конечно, такой очень распространенный симптом, как кашель, который, с одной стороны, является крайне неприятным для человека, но, с другой стороны, это попытка избавить верхние дыхательные пути от проникших в него вирусов. Респираторные вирусные инфекции очень симпатичные, надо сказать, если их симпатичные в каком смысле? Когда на них смотришь в световой микроскоп, различный оттенок своих таких выступающих специальных приспособлений, которые напоминают присоски. Именно этими присосками вирусы прикрепляются к слизистой оболочке. А задача местного слизистого иммунитета, довольно ослабевшего от зимней спячки, надо сказать, а может быть от борьбы с теми же вирусными инфекциями, они проникают очень легко воздушно-капельным путем. Чаще всего источником заражения является больной человек, член семьи или в транспорте. Вы прекрасно знаете, как у нас высококультурные люди чихают и кашляют непосредственно
вам в лицо, то буквально через несколько дней возникает клиника заболевания, когда вирус не только фиксируется, он тут же начинает в геометрической прогрессии размножаться, естественно, вызывая ту клинику заболевания, на которую он способен. Дело в том, что вирусы давно уже приспособились к существованию на различных этажах нашей респираторной системы. Некоторые вызывают только симптомы насморка, кто-то вызывает ангину, кто-то вызывает трахеит, бронхоспазм вызывает вирусы парагриппа. И самым мощным вирусом из группы респираторных являются, конечно, вирусы гриппа, которые достаточно хорошо меняются, но они имеют такую неприятную особенность, когда они размножатся в органах дыхания, они могут охватывать, кстати, весь ствол бронхиального дерева, переходить на легочную ткань, вызывая пневмонию, один из самых тяжелых видов осложнений гриппозной инфекции. И вот после этого идет прорыв инфекции в кровь. Ни один респираторный другой вирус не спадает. И диссеминация вируса возможно даже в менингиальной оболочке, в мягкой оболочке мозга с развитием менингита, а там прогноз весьма сомнителен. Но далеко не все вирусные инфекции надо считать гриппом, потому что дело в том, что здесь четко совершенно нужно различать, имеет ли данная инфекция, имеют ли данные паразиты непосредственно какую-то связь с возможностью проникнуть в респираторную такую тенденцию. А остальные нет, они ограничивают свой путь органами дыхания и придаточными пазухами носа, но это не означает, что эти осложнения, которые происходят в дальнейшем непосредственно за внедрением и размножением вируса, так уж безобидны. Ну, обычно, в общем, начальные симптомы респираторной вирусной инфекции гриппа похожи друг на друга, как я вам уже говорила. Редко, когда грипп начинается внезапно с повышения высокой температуры и резкого ухудшения состояния, обычно симптомы гриппа, так же как у ОРЗ, проявляются обычно медленно и ограничиваются местными проявлениями в носоглотке. Чаще всего такого пациента беспокоит боль в горле, кашель, чувство такое раздирающее иногда слизистую оболочку. Дело в том, что вирусы, конечно, уничтожают свои слизистые оболочки, где они размножаются внутриклеточно. Озноб, то есть лихорадка, повышение температуры до определенных цифр, иногда даже до 38 градусов, потливость, различные признаки интоксикации, ломота в мышцах и симптомы ОРЗ почти всегда включают чихание, кашель и боль в горле, заложенность носа или насморк. Вот эти вот многочисленные, на первый взгляд, симптомы легко узнаются больным, и каждый может поставить себе диагноз, что да, действительно произошло внедрение вируса через слизистые оболочки носоглотки. И большинство так называемых простых вирусных инфекций, которые имеют локализацию в наиболее верхних отделах вирусных инфекций, вирусные органы дыхания, они обычно через 5-7 дней способны проходить сами. Но кашель может сохраняться еще 2 недели. У вас нет никакой гарантии, что поражение верхних дыхательных путей закончится этим. И далее ни один из вирусов не опустится вниз, перейдет на мелкие просветы бронхов и не разовьется, во-первых, бронхит, во-вторых, пневмония. Ни то, ни другое заболевание не являются исключительно редким при респираторной вирусной инфекции, поскольку ассоциация вирусов и бактерий, она известна давно, и даже есть такая поговорка, что вирус открывает дверь, а бактериальная инфекция туда немедленно проходит. То есть развивается такое гнойное в некоторой степени процессы и в самих придаточных пазах носа, и непосредственно в легочной ткани. Поэтому цвет отделяемого из носа, цвет мокроты, который откашливает больной, мы очень часто
внимательно изучаем, хоть это и малоприятно, но тем не менее признаком присоединения бактериальной инфекции и немедленного подключения именно биорезонансных программ антибактериальных, а не просто противовирусных, это является изменение цвета, отделяемого из желтого до даже желто-зеленого оттенка. Это, конечно, с одной стороны указывает на то, что иммунная система слизистых оболочек борется с инфекцией, но тем не менее помочь ей нужно, потому что неизвестно, каковы силы, оставшиеся у иммунной системы на слизистых оболочках. Напомню чуть-чуть. Дело в том, что иммунная система слизистых оболочек значительно слабее иммунной системы клеточной, которая находится внутрисосудистой, и она поддерживается из клеток только лимфоцитами. И то, которые дежурят только на, скажем так, до уровня бифуркации бронхов. Они же располагаются уже значительно меньшее количество и различных жидкостных систем защиты от инфекции класса интерферонов, антител, которые должны бороться с антигенными вирусной инфекцией, но не в состоянии справиться с инфекцией бактериальной, которая также точно, как и вирусы, может попасть на наши слизистые оболочки непосредственно с током воздуха. Основной признак простуды, как вы понимаете, это воспаление дыхательных путей, которые вызывают, естественно, дело в том, что когда вирус начинает размножаться на слизистой оболочке бронхов, то нервные окончания, снабжающие слизистую оболочку, отвечающую за иннервацию бронхов, иннервацию верхних дыхательных путей, за количество выделяемых или невыделяемых механизмов защиты, это, конечно, кашель. Кашель может быть сухим или влажным с выделением слизистой мокроты, которая может быть либо прозрачным, либо, если появились признаки присоединения к вирусной инфекции бактериальной, она может сделаться гнойной мокротой. Появляется одышка, температура поднимается высоко, слабость нарастает, недомогание увеличивается. Все это может говорить о том, что действительно вирусная инфекция, вместе соединившись с бактериальной, вызывает поражение более глубоких отделов органов дыхания, то есть бронхи, в начале бронхит, а затем процесс может захватить и легочную ткань. И тогда необходимо очень внимательно относиться к такому пациенту и, в общем-то, считать, что присоединение к респираторной вирусной инфекции программы по борьбе с базовой такой бактериальной инфекцией нужно всегда, потому что бактериальная инфекция внутри человека является, ну, если не обязательным, то очень часто встречающимся паразитом. Насморк, он, на наш взгляд, такое вроде-то легкое проявление респираторной инфекции. Ну, подумаешь, высморкаемся несколько раз. Но воспаление слизистой оболочки носа, а это и есть насморк или ринит, как у нас написано в программах, часто выступающих под различными названиями, резонансные программы, бывают и насморком, и иногда их именуют четко совершенно два очень хороших комплекса. Это ринит-1 и ринит-2. Это именно те программы, которые помогают коррегировать не просто количество выделения слизи, то есть уменьшить количество слизи отделяемого, то есть проявление насморка как такового, но и уменьшить отек слизистой оболочки, чтобы облегчить носовое дыхание, поскольку не все далеко люди умеют во время сна дышать ртом, и насморк для них очень и очень опасен. Применение различных фармакологических спреев, в отличие от биорезонансных программ, чрезвычайно опасно чем? Может развиться сухость и атрофия слизистой оболочки. Вместо того, чтобы вылечить, убрать причину, то это просто убирается симптом. А респираторная вирусная инфекция под влиянием, кстати, этих спреев может переместиться из носовых ходов либо вниз, непосредственно в гортань, непосредственно в
глотку, бронхиальное дерево или легочную ткань, и также неприятно переход инфекции в близлежащие и сообщающиеся с носом, именно с носом, придаточные пазухи носа, чье поражение имеет отдельное название. Иногда говорят синусит, иногда говорят гайморит, иногда говорят по названию каждой пазухи. Пазух у нас много. И вы узнаете, как неприятно, когда действительно происходят подобные события. Поэтому это первый вариант, который может быть следствием насморка. Часто насморк приобретает хронический характер, то есть в неделю он не укладывается, уж тем более не в 3 дня. Даже использование спреев, наоборот, очень опасно тем, что загоняет, вот, например, ситуация глотки. Это аденоиды, хронические, причем иногда и грибково присоединившиеся здесь ангины, которые очень долго требуют лечения, и часто вместо того, чтобы применять противогрибковые программы, люди пытаются использовать борьбу со стафилококком или стрептококком. Чаще всего в последнее время стали встречаться ангины хронические, фолликулярные, гнойные ангины, которые очень четко совершенно связаны с грибком. Налет на миндалинах при этом белый. И это очень часто такой звездообразный. Да? Некоторые врачи лор придумали название «картина звездного неба», когда грибок не только поражает именно носогубную миндалину, глоточные миндалины, сами глубокое филотовское кольцо – это то, что расположено в глотке, мы не видим, но тем не менее состояние пациента резко ухудшается, и, естественно, думают очень многие об аллергии какой-то, которая присоединилась к вирусной инфекции, может быть аллергия на препараты, но это не аллергия, это прямое действие фармакологически неверного лечения, которое невозможно совершенно при биорезонансной терапии, где программы четко направлены на эти процессы. И мы их включим, естественно, в свою программу. Почему я не стала делить отдельно на синуситы, отдельно на аденоиды? Все это следствие одного и того же процесса. Процесса вирусной этиологии в носоглотке, к которому присоединяются бактериальные различные осложнения. И очень тяжелым, неприятным гнойным воспалением является поражение придаточных пазух носа. Действительно, у человека было бы как-то, может быть, и лучше, если бы этих пазух не было, но без пазухи лобной, решетчатых пазух, расположенных по бокам носа, и непосредственно гайморовой пазухи, мы не могли бы говорить, потому что это резонирующие наши пазухи, позволяющие человеку произносить правильно все слова. Очень часто у людей не охрипших, потому что у него поражены голосовые связки, а именно поражение придаточных пазух, изменяется тембр речи, иногда он становится совершенно другим. Осипнуть, конечно, при этом заболевании невозможно, но вот изменится тембр голоса, а иногда и, кстати, слуха, потому что придаточные пазухи, нос связан непосредственно с евстахиевыми полостями или трубками, как их часто называют, с ушами, здесь еще страдают и слух. Поэтому при гайморите нарушение слуха и голоса неудивительно. Это помимо тех симптомов, которые имеет сам гайморит. Прежде всего, это, естественно, во-первых, чаще всего гайморит сам существует по себе в состоянии двух. Как всегда, фаз, как любое хроническое заболевание, это прежде всего фаза относительной ремиссии, когда симптомов вроде бы нет, что-то есть, но тем не менее яркой симптоматики нет. И период обострения. В период обострения вообще острым гайморит бывает очень редко, только в детстве, первый раз.
А потом уже и любое обострение этого процесса считается признаком хронического гайморита. И нет такого деления, вот как, например, с бронхитами. До 15 лет мы ставим рецидивирующий процесс, а после 15 лет мы уже пишем диагноз в карточке хронический. Здесь сразу процесс можно считать хроническим, потому что непосредственно борьбы с этим процессом фармакологическими средствами невозможно. Проколы, антибиотики, бесконечные смены антибиотиков здесь проводятся, но тем не менее это невозможно, поскольку очень мало антибиотиков проникают в придаточные пазухи, то есть в костную ткань. Там остается 1-2 антибиотика, которые очень быстро вырабатывают свою мощь в кавычках и перестают действовать. В придаточных пазухах, кстати, также же эпителиальная выстилка, что и в носоглотке, и в бронхах, что дает возможность инфекции вирусной, паразитарной и грибковой очень активно там размножаться, и присоединившаяся здесь же бактериальная флора, которая здесь с удовольствием в этой ассоциации принимает участие, приводит к тому, что слизистая быстро отслаивается, количество слизи увеличивается, возникает на первом этапе отек, который не дает дышать как следует и выходит непосредственно в просвет носа, или полностью закупоривает выводные протоки из этих придаточных пазух. Например, гайморовая и фронтальная пазуха, то есть лобная пазуха, это очень неприятно, потому что огромное по себе пространство, решетчатые такие ячеи, которые полностью заполнены гнойно-воспалительным содержимым. И они очень приятные являются для паразитов, поскольку это для них великолепная питательная среда. А иммунитет в закрытых пазухах просто не в состоянии оказать какого-либо сопротивления, поскольку здесь очень мало могло бы быть еще до первого вспышки воспаления в очагах инфекции. Защита какая-то еще была. При повторных синхронах с ОРЗ, часто ОРЗ допускает это обострение. Здесь практически уже говорить о механизмах иммунитета не приходится вообще. До тех пор, пока слизистую оболочку мы не восстановим до конца, говорить эвакуируем непосредственно те патологические изменения, которые накоплены здесь, мы уничтожим вирусы, грибки непосредственно с помощью биорезонансной терапии, в том числе и бактерии. В пазухах никаких положительных сдвигов и противовоспалительных эффектов мы наблюдать не сможем. А вот антибактериальный эффект наших программ очень высок. И очень часто заболевания придаточных пазух носа, они значительно уменьшаются, эти воспалительные изменения, инфекция погибает, восстанавливается дренаж, через который непосредственно те отверстия, которые нам же сообщают эти пазухи с носоглоткой, они позволяют избавиться достаточно быстро от этой неприятной, закупорившейся, как в консерве инфекции. Поэтому восстановление слизистых оболочек придаточных пазух и борьбу с инфекцией и различную стимуляцию иммунных механизмов мы обязательно вставим в нашу биорезонансную программу. И программа действительно поможет нам с вами избежать таких неприятных методов лечения, как прокол, который очень и отсасывание оттуда содержимого, который не лечит заболевание, а просто облегчает ситуацию. Ну, а естественно, по ходу исчезновения этих очагов воспалительной инфекции уменьшится головная боль, температура, неприятное самочувствие, которые так беспокоят пациентов, которые даже спать не могут в этот период. Точно так же и складывается ситуация с миндалинами. Очень часто аденоиды, вот она носогубная, непосредственно миндалина, которая часто используется в качестве критерия лор-врачами, непосредственно удалить миндалины носоглоточные и глоточную миндалину, и тогда, мол, инфекция закончится. В человеке нет никакой необходимости удалять какие-либо даже кажущиеся ненужными части. Дело в том, что разрастание лимфатической ткани остановить оперативным путем не удается.
Я знаю детей-подростков где-то 15-16 лет, которые перенесли от 5 до 8 операций. И вновь опять разрастание миндалины, непосредственно, которую мы называем причиной аденоидов, достается этой миндалине больше всех, потому что обычные гланды удалили, они уже редко когда восстанавливаются, там к регенерации способности этой миндалины никакой. Но то, что мы говорим об аденоидах, тут разговор особый. Разрастание лимфоидной ткани, естественно, возвращается. Здесь активность лимфатического аппарата, как звена иммунитета, еще бы останавливать инфекцию на пути в нижележащие отделы органов, непосредственно органов дыхания и непосредственно в придаточные пазухи очень велика. Поэтому нам проще подобрать биорезонансную терапию, чтобы избежать эту операцию. Тем более, что никто не может гарантировать, что инфекция после удаления этой нозологии миндалины позволит вам, что называется, закрыть ворота, через которые проходит эта инфекция. Поэтому защитить себя от инвазии лучше биорезонансным способом. И, кстати, у нас такие способы есть. И программы великолепные, которые неплохо работают. Человеку часто не удается выздороветь, и он это знает, между прочим, сам, поскольку его внутренние энергетические запасы, энергетический потенциал весьма и весьма низок, а следовательно и низка активность иммунной системы, и низка активность способности к выздоровлению, которой просто не хватает. И только восстановительно-профилактическая наша биорезонансная терапия, мы вставляем эти программы в этот системный комплекс, позволяет нам довести до нормальных физиологических показателей все органы и ткани, участвующие непосредственно в этой программе. Вот перед вами сама программа, системная программа коррекции органов, которая имеет 3 этапа, а не 2, потому что один из этапов еще скрыт от вас немножко, но я о нем тоже буду обязательно говорить. И здесь вы видите то, что и ожидаете. Прежде всего, это чисто противовирусные адресные программы, о которых я уже говорила. Это респираторно-вирусная инфекция комплекс. Бесполезно пытаться установить каким-либо способом, какой из вирусов посетил вас в этот раз, это практически невозможно. И поэтому мы устанавливаем чаще всего, какие программы лучше поставить, спрашивают иногда и по телефону, и в электронной почте, и скайпе сами пациенты. И я всегда говорю, что лучше всего действует сочетание комплексных программ противовирусных. Это респираторно-вирусная инфекция, куда ходят основные частоты борьбы с этими паразитами. И причем у РВИ у нас имеет несколько программ. То есть мы не бросаем, выполнив какую-то частотную цепочку своего пациента на удачу. Мы проводим это четко совершенно. Вирусов много, они мутируют, это всем прекрасно известно. Поэтому этих комплексов УРВИ у нас много, но они разбрасываются по программе так, чтобы шел первый этап, это прямой киллер этап, то есть уничтожение вирусов, воспрепятствовать, естественно, их фиксации в слизистой оболочке, воспрепятствовать поступлению новых вирусов, уничтожить уже поступающих и пытающихся внедриться в клетки, уничтожить те вирусы, которые уже внедрились и начали размножаться, и обеспечивают нам ту неприятную воспалительную болевую симптоматику, к которой мы привыкли, когда развивается респираторная инфекция, восстановить слизистую оболочку, восстановить именно противовирусную защиту той иммунной системы, жидкостной системы, в которую входят и различные виды интерферонов, хорошо вам известные, и ферментативные комплексы, и антитела, которые вырабатывает система дыхания для защиты от вирусной инфекции. И вспомните еще, у нас есть придаточные пазухи, у нас есть глотка, у нас есть органы дыхания, где защита осуществляется таким же примерным образом. Поэтому столь многочисленные программы
которые разработчики назвали именно УРВИ, она включает все эти этапы. И этап восстановления, и опять же, я вам хочу подчеркнуть, оснащение слизистой оболочки всеми необходимыми механизмами, поэтому вот все три этапа содержат вроде бы похожие названия на один на другой, но тем не менее частоты, входящие в эти программы, позволяют выполнить именно ту задачу, о которой мы сейчас говорим. Мало того, вирусы, они генетически разные, поэтому нам приходится составлять несколько комплексов, которые мы и приводим в этой программе, направленные против проникновения. И с этой вирусной инфекцией мы справились, но ариновирус, например, имеет больше 120 разновидностей, а иммунитет, который формируется против него в конечном итоге, он только против данного вида. Поэтому нам приходится расширить программу, палитру вот этих противовирусных программ и включать максимально известные нам штаммы, которые действительно очень способны меняться, но тем не менее биорезонанс способен их остановить. Поэтому не удивляйтесь, что эта программа выглядит как повторение нескольких комплексов, повторяющих как бы друг друга. Это комплексы разные, выполняющие разные задачи против разных видов паразитов. Далее идут программы, которые касаются уже непосредственно тех местных неприятностей, осложнений, которые вызывают вирусы, сами по себе существуя в человеческом организме. И первым, естественно, мы восстанавливаем барьер носоглотки, который часто очень беспокоит родителей детей, но и взрослые должны помнить о том, что это может случиться в любой момент, поскольку миндалин это восстанавливается. Поэтому комплекс аденоидит и аденоиды – это программа, которая позволяет восстановить первый барьер, который существует на пути распространения именно вирусно-бактериальной ассоциации по организму и является той самой программой, которая останавливает и грибковую флору, которая может очень много неприятностей нанести не только организму в целом, но и иммунитету и органам дыхания в частности. Поэтому оба комплекса вы видите в первом этапе, и, естественно, здесь же поддерживая этот комплекс противовирусный и скажем, направленный на паразитов, поражающих аденоид, стоит программа, которая называется так ослабление защиты. Вот что это значит? Это означает слабая защита или это означает, что ее нужно укрепить? Естественно, оба ответа правильные. Здесь вы видите четко совершенно, что защита как таковая ослаблена, раз развились такие процессы. Ее нужно помочь, ей нужно укрепить, ее нужно начать работать с иммунитетом. Уже вот на этом этапе, казалось бы, даже это середина первого этапа биорезонансной терапии. Но тем не менее, начать восстанавливать, и без того она очень мощная эта система защиты нашего организма, но поддержать ее надо. Естественно, мы ликвидируем все признаки, которые беспокоят пациента при обычной респираторно-вирусной инфекции или в фазе более серьезных процессов, когда ОРВИ является просто предфазой более серьезных неприятностей. Это прежде всего воспаление и боль в горле, и комплекс назофарингит, он как раз, вы видите его в первом этапе и во втором, начале второго этапа, позволяет поставить на место второй барьер защиты, который позволил бы избежать неприятностей, которые могут возникнуть в дальнейшем при развитии отита через евстахиеву трубу или вовлечению в процесс неприятных очень возникновения очагов инфекции в придаточных пазух носа. Без этих двух комплексов это не означает, что это просто, если его разделить пополам это слово, это будет насморк и глотка. Помните о лимфатическом аппарате глоточного кольца? Там тоже может быть инфекция, там может быть, и она всегда там остается, и эту инфекцию может достать только биорезонансный комплекс подобного плана. Программа длинная, но там много инфекций, вы помните, это локализация бактериальной, грибковой, вирусной и даже простейшие инфекции могут проникнуть туда и оказать свою неприятную
функцию. И все это будет выражаться не просто в гипертрофии миндалин, которая здесь стоит, это она на своем месте находится, поскольку именно назофарингеальные и аденоидные процессы, они сопровождаются резкой реакцией со стороны лимфатического аппарата. И гипертрофия в данном случае, она связана не с защитной реакцией лимфатического аппарата, как это бывает обычно. Это инфекция, которая поселяется в лимфатическом аппарате в самом и вызывает увеличение в объеме и миндалин, и аденоидных вегетаций, и непосредственно разрастание лимфоузлов в глоточном кольце. Почему лимфоаппарат шейной области реагирует очень часто при респираторной вирусной инфекции. Помните об этом, что вот эти очаги, они должны быть у вас всегда перед глазами и всегда, чаще всего, как вам сказать, действительно, это гипертрофия ложная, патологическая, и мы ее должны убрать. Что мы и делаем. Здесь же стоит программа, касающаяся непосредственно уже придаточных пазух. И впервые вы встречаете программу синуситы. Это начало борьбы со вторым, очень тяжелым проявлением непосредственно нашей программы, нашей инфекции, прошу прощения. И программа синусит, так же как респираторная вирусная инфекция, делится на несколько частей, поскольку очаг довольно глубоко расположенный. Он действительно очень локализован, труднопроницаем для обычных лечебных препаратов, очень богат на патогенную флору. И, естественно, этот процесс мы и делим, так же как и первый, на несколько частей, который включает, еще раз повторюсь, противоинфекционную, противовоспалительную, дренажную функцию, опять же, уничтожение патогенной флоры, выделение инфицированной мокроты, которую точно так же мы уничтожаем непосредственно в момент дренажа. И, естественно, те осложнения, которые могут возникнуть непосредственно по ходу этого процесса. Вы видите перед собой и процессы, связанные с повреждением, возможным повреждением, но часто возникающим евстихией и возникновением гнойного отита. Вот. Поэтому я просто хочу, чтобы вы обратили внимание на эти программы и не пропускали их, выполняя нашу программу. Ну и, наконец, насморк. То, о чем я вам уже говорила, он сложен по своей этиологии, но тем не менее программа у нас есть ОРВИ, но мы дополняем ее и симптоматическими программами, которые позволяют нам непосредственно работать в рамках нашей программы коррекция лор-органов. И, наконец, третий этап программы. В третьем этапе программы мы продолжаем, вернее так, заканчиваем, приближаемся к окончанию работы над оздоровлением лор-органов. Сюда войдут программы самые сложные, касающиеся придаточных пазух. Это гайморит и синуситы, где мы продолжаем работу с помощью биорезонансной терапии, восстанавливая баланс здоровья и обезвреживая эти непосредственно очаги инфекции и восстанавливая в конце концов нормальную слизистую оболочку, которая непосредственно расположена непосредственно в органах дыхания, в придаточных пазухах, в органах дыхания. То есть мы восстанавливаем особый этап иммунной системы, о котором мы говорили, что он слабоват, но тем не менее с помощью биорезонансной терапии мы можем сделать с вами сложную выполнить задачу. Восстановить дыхательные пути, все верхние сверху донизу, восстановить слизистую оболочку, восстановить иммунитет и стабилизировать его с тем, чтобы они выполняли слизистые оболочки свою защитную функцию. Естественно, еще раз проверить полное окончание противопаразитарной чистки как таковой и подключить лимфатический аппарат. Это вполне логично, мы всегда это делаем, а уж работая
с патологией лор-органов, мы должны четко совершенно сказать себе, да, действительно, лимфатическая система – одна из самых основных базовых систем, которая поможет нам справиться непосредственно с той патологией, о которой я сегодня уже с вами довольно долго говорю. Подобная программа является и лечебной, и профилактической. Ну, говорить, что можно заниматься профилактикой респираторной вирусной инфекции буквально через каждую неделю своей жизни, нет, конечно, но один раз в межсезонье выполнить ее в течение 30 дней, позаботившись о здоровье своего носа, придаточных пазух, ушей, много тут участников программы и органов дыхания. Я вам советую просто, если вы заболеваете, проделать эту программу, не экономя время и силы до конца. Потому что самое главное не начать и не загнать проблему вглубь, так как это делают обычно, а до конца включить эту систему в нормальный ритм работы. И выполнив вот эту программу, которая длится аж 30 дней, мы все-таки рекомендуем повторить ее через месяц. Система, в общем, достаточно стабильная. Пока она выполнит все предложенные ей задачи, тогда вы можете спокойно быть за свою дыхательную систему, верхний ее отдел, нижний и в том числе придаточные пазухи. Поэтому мы заканчиваем нашу программу. И, как всегда, желаю вам весеннего настроения и здоровья, что очень и очень важно, учитывая ту, к сожалению, совершенно не весеннюю программу, которую мы видим за окном, и которая очень и очень хотелось бы, чтобы ее не было, а наше здоровье было бы крепким и неранимым. Поэтому спасибо я благодарю вас за внимание. И если у вас есть какие-то вопросы, пожалуйста, задавайте их. Еще раз вам спасибо за внимание.